Здравствуйте! Здорово, народ. Сегодня мы будем пытаться разжечь костер в зимнем сыром лесу. У нас тут Ленинградская область, 2 декабря. Вчера было хорошо снежно, сегодня очень снежно и очень сыро, потому что на улице +2. Вот вы можете оценить. Снег еще идет, но уже начинает сильно подтаивать. Наша сегодняшняя задача — развести костер и приготовить себе вкусный завтрак. Давайте попробуем. И шинка с беконом ждать долго не будет. Что нам нужно для этого? Для начала нам нужна береста, много бересты. Желательно как можно более сухой. Вот. Нашел я тут сухое дерево, уже мертвое. И из него получается самая лучшая береста, потому что в любом случае даже зимой какие-то соки в дереве циркулируют, а в этом уже нет. Вот такая вот она сухая. Здесь вот еще снег лежит, а внутри она сухая. То есть для трута она нам подойдет лучше всего. Так, заготавливаем ее. Пойдемте покажу вам это сухое дерево. Вот оно какое красивое у нас. О, тут внутри береста уже отходит, ее мы трогать не будем, она сырая с двух сторон. А вот здесь вот сверху ее вполне можно снимать. Береста срывается такими вот кусками большими достаточно. Вверх у нее, понятное дело, чистится. Вот эта вот мелкая она мокрая, но она все равно загорится, когда будет достаточная температура. Нам интересует внутренний слой. Сейчас мы наберем ее достаточное количество и будем ее расчепушивать. Несмотря на то, что он тоже достаточно мокрый, все равно он от искры должен будет загореться. Несмотря на то, что в лесу достаточно сыро, он все равно сухой. Вот, я уберу его к себе в внутренний карман, чтобы он подсох. Вот рядом дерево, оно вот, смотрите, какое береста сырая, дерево живое. Так, ну бересты мы набрали. Теперь второй этап. Нам нужна смола. Благо мы в лесу смешиваем. Здесь у нас и береза, и сосны, даже я бы сказал, что это лес в основном хвойный. В общем, нам нужна еловая или сосновая смола. Сейчас я отнесу бересту, и мы поищем ее с вами вместе. Не то. Можно сделать, конечно, в сосне дырочку и подождать пару дней, пока истечет смола. Но у нас, к сожалению, нет такого количества времени. Поэтому мы сейчас просто планомерно будем осматривать деревья. А вот смола, кстати. Да, срезай. Вот она. Пока пойду еще поищу. Так, здесь нету. Нам нужны как бы характерные углубления, небольшие дупла на стволе. Это раны, которые, в общем-то, дерево залечивают, выделяя смолу. Вот если мы оттуда чуть-чуть смолы позаимствуем, вот смотрите, сколько ее много. Я думаю, ничего страшного не случится. Вот, смотрите, какая смола, как много ее. О, хорошо. О, замечательно. Стволу можно срезать с небольшим количеством древесины, так ее, в общем-то, удобнее транспортировать. С этой стороны она, как обычно, сырая, а внутри она смолистая. Здесь смола дает использовать в том числе для гидроизоляции, поэтому влагу она никоим образом не пропускает. И главное, что горит. Даже влажная. Самая большая проблема нам ее разжечь, а потом уже гореть она будет долго и весело. И фиг ты ее потушишь. Срезаем. Кусочки можно любого размера, в принципе, накалывать. Все равно мы их раздолбим на более мелкие, чтобы она лучше горела. Над одной рукой камеру неудобно держать и срезать ее. Поставлю.
Вот только вот смолы, я думаю, нам для начала хватит. Пойдемте к нашему костру будущему. Ну что, Иван, как твой улов? Как-то не особо успешно. А у меня смотри сколько. О, хорошо. Так. Ну, смолу мы положим на большой кусок бересты. Почему нет? Пущай лежит. Так, вот на этом куске бересты будем заготавливать все для растопки, пожалуй. Так, сыроватая. Неплохо. Думаю, столько смолы нам хватит. Так, пока смола не начала, так сказать, таять, нужно откнуть руку с неба, что иначе она будет липкая и очень неудобная, так же, как и ножик. Всегда за ножик отдельное спасибо моему тестю Виктору Семеновичу. Такая вот красота. Ручная работа. Я в строительном заводе имени Сухого, Комсомольск-на-Амуре. Ручка, соответственно, береза, тоже самодельная, идеально ложится в руку. Сталь очень хорошая, не знаю, правда, марку какую, но она практически не тупится, сколько я им уже в районе года занимаюсь разделкой мяса. Вот. Понятное дело, что крупных животных я им не разделывал, но какие-то куски регулярно режу, кости рублю, в общем-то без проблем. Да, по-моему, все-таки за год я его подтачивал один раз, и то так, чисто косметически. Ну, это небольшое лирическое отступление. Так, ну, для растопки первоначально у нас все готово. Это замечательно. Вот следы. Заяц бегает. Здесь, кстати, очень много зайцев, и здесь нельзя охотиться. А жаль. Потому что туда, куда мы ездили в этом году на зайцев практически нет. Иван? Ходи. Нам нужно переходить к следующему этапу, а то я очень голодный. Вот. О, Иван уже даже перешел к следующему этапу, даже без меня. Дергает сухие ветки. Вот. Несмотря на то, что они немножко влажные, это еловые веточки нижние, все равно они чуть-чуть подсохнут и сразу же загорятся. Ну, пойдем тоже этим заниматься. Сейчас найдем елку посимпатичнее. Вот, например, такую маленькую. Вот эти маленькие нижние веточки. Я говорю, они, конечно, промокшие, но слышите треск какой? Это значит, что они внутри-то сухие. Ну, придется, скорее всего, по такой погоде. Ты ищи елки побольше, где эти ветки повыше от земли растут. У каждой елки есть такие маленькие веточки. Так, это какие-то сыроватые. Совсем. Для растопки лучше них вообще еще ничего не придумали, когда уже есть какой-то огонь. Потому что елка, как правило, пропитана той же самой смолой, вот, и при горении выделяет большое количество килокалорий тепла, что, в общем-то, нам и нужно. Конечно, сгорает оно быстро, но тепла дает много, что позволяет посушить другие дрова. Пойдемте найдем ель по раскидисти, нарубим таких веточек. Опять заячьи следы промелькнули. Блин, сейчас бы, конечно, зайчиков в котелок, но нельзя. Ваня, нужно больше топлива. Определенно. Ну, это мы исправим. Вот. Так, ну мы сейчас еще наберем мелких палочек и крупных, но это я надеюсь оставить за кадром, потому что в принципе ничего интересного в этом не будет. Полюбуйтесь видами. И мы вернемся минут через 15. Как мы уже говорили, основная проблема зимнего леса — это отсутствие сухой древесины.
при первоначальной растопке костра. Где же ее найти? Очень просто. Вот у нас есть такое дерево, папка. Можно по нему постучать, пустится вот такое. Мы очищаем ветки своего снега и начинаем вырубать его сердцевину. Чем глубже мы рубим центр дерева, тем древесина суше. Главное, что дерево было не гнилое. Это упало не так давно, поэтому вот, смотрите, вот совершенно сухая древесина. Начинаем ее вырубать такими пластами, чтобы потом проще было ее паковать на сетке. Также еще мы в этом дереве нашли кое-что интересное. Смотрите, вот тут вместо слома образовалась небольшая щетка. Я это уже набрал, это лежит около костра. Еще этот материал, он, во-первых, сухой, а во-вторых, он как губка. Очень хорошо должен будет заняться. Полуистлевшая, но не гнилая древесина. Смотрите. Сочно. Главное запомните, чем дольше вы времени тратите на подготовку костра, тем больше шансов, что он у вас быстро загорится. Так что лучше все позаготавливать в часик, чтобы потом страдать мучиться и начинать все сначала. Мне еще главное себе замок не оставить. Потому что я не прав, что работаю без перчаток, но я, честно говоря, не очень люблю. Буратино почти готов. Да. А это стал быть папа Карло. В лесу раздавался топор дровосека. Или как там это было? Ну, при работе с топором, конечно, соблюдать правила техники безопасности. Вот, значит, что-то он начал уже расклиниваться. Давно я его не использовал. Надо будет не бить еще один клинышек дома. Топор моего дедушки. Цена 2 рубля. А раньше он потому, что его не потерять в лесу. Очень удобно. Вот так, я думаю, этого хватит. Сейчас мы все это понесем, а не возьми топор. Спасибо. Так. Ура! Для костра практически все готово. Ну теперь нужно будет настрогать щепочку. Я пока построгаю, а Иван еще добудет, я думаю, палок покрупнее. Ты как, Иван? Я готов к труду и обороне. Я пока построгаю. Ну, практически это одно и то же, конечно. Паня сильно не носит. Мы ему покажем, кстати, очень хороший. Это я ему подарил. Так, ну вот мы берем, например, центральную часть дерева и начинаем стругать. Стругать ее нам нужно долго и упорно. Во-первых, стоит оттереть ножик, чтобы он был сухим при стругании. Вот, так нарезаем мы это все на маленькие щепочки. Так, куда нам удобно скидывать маленькие щепочки? Ой, маленькие щепочки, да, будет, наверное, удобно скидывать на эту сухую палку, которая является куском корня, про которую я вам рассказывал. Она сухая, да, можно щепочки настругивать. Сделаю так, чтобы было все видно. Мы начнем стругать.
можно делать так называемых ежиков. Щепочки режут легко. Такой вот получается у нас ежик. Как это реснички древесные делаю. Они очень хорошо загораются. И уже начинает лечь щепочка. Такое. Конечно, для этой работы, я вам честно признаюсь, ножик несколько крупноват. Не очень удобно, но можно рубить. Ну, более мелкий ножик мы доставать не будем, потому что зачастую в лесу с одним ножом. И, ну, в рюкзаке целый арсенал ножей, там, пил, всего остального. Но это будет не спортивно. Мы вполне можем настругать вот это. Вот такие вот у нас реснички получаются. Палочек надо очень много. О, годно. Смотрите, какой у нас у Ивана улов. Ваня, скажи привет. Сейчас Ваня будет это рубить. У нас есть пила, но Ваня любит рубить. Лучше не попадайте к нему ночью. Ближе к центру древесина, кстати, потверже. Там, кстати, кусочек мы пока закончим. Возьмем еще один. Нет, господи, не надо, пожалуйста. Хорошо, хватит. Вот, в общем, что у нас тут. Вот, в общем, что у нас получилось, смотрите, вот тут маленькие щепочки, они все совершенно сухие. Тут как бы сердце нашего костра будущего. Вот, ну мы сейчас еще чуть-чуть, чуть-чуть строгаем, мне нравится строгать на самом деле. Работа руками все дела. Теперь уже можно начать не строгать, а колоть их на лучинки. Щепочки мы будем колоть на длинные лучинки. Ой, они как бы будут потолще, но все равно. Они будут хорошо гореть. Фух, а теперь самое интересное. Труд для того, чтобы разжечь костер огнивом. Вот это будет действительно весьма весело. Я думаю, мы начали сложить небольшой костер, а дальше уже будем думать насчет труда. И сразу, так сказать, его подготовить и начинать заживание. Помимо такого. Ну бывает, что я тоже, знаешь, рубил не то чтобы ровно. Давненько не практиковался. Мы в последнее время на охоту с тобой ездим с горелкой, чтобы время не тратить. Поэтому практики в последнее время не хватает. Практика она такая. Да. Так. Хорошо. Костер. Так. Для этого нам нужно вначале очистить место от снега. Думаю, вот это будет. Дайте камеру поближе перенесу, чтобы было виднее. Позиция, так сказать. Получше. Вот. Мы очистили, значит, место от снега. Теперь мы сделаем самое простое. У нас тут есть такие достаточно сырые бревнышки березовые, но все равно это дерево. И нужно их просушить. Поэтому мы их просто положим вот сюда, вот выложим настил для костра из них. Обовьем их вначале от снега.
они сами потом загорятся, проблем не будет. Пока они будут у нас использованы для настила. Чтобы все-таки. Они, конечно, сырые, но не такие, как земля или снег. Поэтому на них будет класть все это дело. Опа-на! Вот такие вот пироги. Жесткий бревень не выдержит конкуренции. Хорошо. Ну, вот у нас такое небольшое место для костра. Вот, жесткий бревень. Вот, Ваня. Так. Сверху мы положим древесину чуть-чуть по суше. Так вот. Так вот мы разбираемся. Вот, у нас есть площадка, так сказать, плацдарм для будущего костра. Теперь нужно начать класть туда растопку. Вот. Начнем мы, наверное, с шалашиком, потом посмотрим, на чем будет удобно жарить. Я думаю, трансформируем его в колодец. Оказывает сопротивление. Сопротивление оказывается? Да. Это не прощай. Сотруднику Правоохранительных. пилы и топора при исполнении. Это, блин, это уже уголовное Это преступление. уже статья. Да, Это уже, господин Полена, это же даже зелеными не поможет. вы перешли все границы. Я бы на вашем месте сдавался. Конечно, я какую-нибудь полевку найти, чтобы на нее рубить, но, блин, я, честно говоря, пеньков рядом не вижу. Так, ну что, начинаем. У нас есть береста. Вот она, верхний слой бересты, конечно, сырой, но внутренний слой бересты весьма сухой, поэтому мы его отрываем, начинаем складывать сюда. По чуть-чуть, что называется, совсем по чуть-чуть. Вот. Руки надо вытереть, они мокрые. В этом лесу мокро совершенно все. Очистим бересты. Сырого. Так, вот эти штуки нужно задрать, их не обязательно полностью стоять, они хоть и сырые, но от малейшего огня они все равно загорятся. Главное так, чистить только верхний слой. Нарываем бересту на такие полосы достаточно тонкие. Начинаем комкать складывать туда. Может, надо было побриться? А? Я думаю, может, надо было побриться для съемок. Мы все-таки не на показ смотрим. Ну, это да, мы в лесу, поэтому не бриться, ты прав. А в лесу без бороды? Ты с бородой? Нет. Ну, так что ты здесь делаешь? Я не понял. У меня борода Тактическая. в отпуске. Так в отпуске, да? Да. Ну, у меня тактическая лесная борода, короче. Она помогает маскироваться на местности. Не знаю, правда, как, но как-то помогает. Еще у меня в ней лежит тактический подсумок, но я вам его не покажу, конечно. Что он слишком тактический для этого. Мокрый снег, мокрый снег, мокрый снег. Много мокрого снега. Хорошо. Теперь у нас есть смола. Начинаем сыпать ее сюда. Прям можно кусками класть. Наша главная задача, чтобы она загорелась. Разламываем ее на кусочки.
сильно усердствовать не стоит, как бы как ломается, так ломается. Главное, не забудьте ее в пальцах перетирать, чтобы она сыпалась туда. Блин, что-то с каждой минутой в лесу все мокрее и мокрее. Вот она такая у нас. Ну, как пластилин. Так, теперь щепочка. Чтобы виднее было. Выстраиваем шалашик из щепочек. Мелкие щепочки стараемся класть в центр. Покрупнее по краям. Что я начал торопиться, вообще этого делать не стоит на самом деле. Так вот. С моей стороны я оставил небольшой как бы проход, получается, через который мы будем туда вносить горящий труд. Вот здесь вот. Вы его не видите, но он есть. Мелочь, мелкие полежки прямо сверху сыпем. Крупными обкладываю. Так, ну это остальное, то, что мы успели оттуда дорезать. Все это складываем. Блин, развалилось что ли? Нет, там просто крупным планом костер взяли. Складываем сюда вокруг. Шалаш. Ну, шалаш, что я намельчил сосновый, но мы в костер будем его потом в колодец переделать, так что нормально. Наша главная задача разжечь. Зажечь огонь Да, в сердцах телезрителей. да. Блин, ты хорошо говоришь. Да, Я вас что творческая личность. Не то, что я. творческим подходом и делом. Да. Хорошо. Надеюсь, я его не заложил, но посмотрим. Так, ладно. Это готово. Тут настал самый интересный момент. Нам нужно поджечь труд и с помощью него разжечь костер. Мы решили сделать место для разжигания трута на этом дереве, потому что оно внутри сухое. Сейчас Ваня вырубит нам ямочку такую, туда мы положим труд и будем разжигать. Давай я. Просто примерно представление, что я хочу. Вот мы сделали такую выемочку, сейчас начнем в нее заготавливать труд. Для этого нам нужно распустить бересту. Бересту мы берем сухого дерева, вот, начинаем ее распускать. Мелкие-мелкие тонкие полосочки. Вот эта внутренняя часть бересты, она сухая. Делаем из нее такие ниточки. Руки, Ваня, главное, вытри, потому что сухие были. Ага.
Рвем бересту как можно тоньше. И следим, чтобы она была как можно более сухая. Ой, ну тут тебе желательно не экономить, все равно он потом у нас пойдет в костер. Поэтому чем больше у нас будет материала для трута, тем больше шансов, что у нас он быстро загорится. И оставь кусочек бересты, чтобы нам на него труд потом переложить, чтобы нести. Ну, у удобно. нас он Есть, да, ну хорошо. Ай. Снимаем, да? Да, топор уберет, наверное, мешает обзору. Нам нужна именно внутренняя часть бересты. И если есть сухие части, то та часть бересты, которая снаружи. Но в нашем случае она вся мокрая. Вот, поэтому мы используем эту внутреннюю часть. Видите, она очень сухая. Она очень сухая. Вообще, конечно, неплохо иметь ногти для этого, но я их, блин, стригу. Потому что люди, которые играют на гитаре, или кто там ногти не стрижет, у них есть плюс. Эволюционный плюс для выживания в лесу. Чтобы распустить бересту, нужно ее немножко надломить. Вот, тогда она будет очень хорошо и удобно распускаться. Более толстые части бересты мы просто складываем рядом. Они нам тоже пригодятся. Снег сменился дождем. Но это только добавляет, так сказать, энтузиазм. нам энтузиазма, да. Прав. Более сильный такой вызов. Да. Береста, конечно, это один из самых таких хороших даров леса. Еще наши предки ей пользовались, так сказать, по-разному. Они ее использовали и для того, чтобы делать из нее одежду, такую как лапти, и корзины, и для разведения огня, и даже для письменности. Самые старые записи, так сказать, были найдены именно на бересте. Она отлично хранится. Ну, что, замечательный материал. А горит еще лучше. Также нужно не забывать, что я перед тем, как сказать, в самом начале видео положил кусочки бересты в карман во внутренний, где у меня достаточно тепло, и она у меня слегка подсохла. Вот, так что мы это тоже используем для растопки. Вот она. Она, конечно, сыроватая, но пробуем. Не, все-таки она сыроватая. Ну, из нее так... Ну, я думаю, хватит. Я попробую. Не получится, тогда снимем. Подожди, стоп-кадр. Так, ну вот наш труд готов. Соответственно, нам нужно кусок бересты. Так, желательно посушить такой. Да. Вот мы мнем бересту в руках, чтобы из нее, так сказать, появилась небольшая пыль берестяная, которая тоже, в общем-то, будет загораться. А вот Ваня готовит кусок, на котором мы будем растапливать. Вот в центре вырви, пожалуйста. Мнем ее, постукиваем теплом наших рук. Клади. Складываем это все сюда. Вот это наш труд. Также у нас есть пару кусочков смолы, которые мы туда подкинем, чтобы оно лучше загорелось. Теперь нужно огниво. Так, ну вот наш труд готов. Соответственно, нам нужно кусок бересты. Так, желательно посушить такой. Да. Вот мы мнем бересту в руках, чтобы из нее, так сказать, появилась небольшая пыль берестяная, которая тоже, в общем-то, будет загораться. А вот Ваня готовит кусок, на котором мы будем растапливать. Вот в центре вырви, пожалуйста. Мнем ее, постукиваем теплом наших рук. Клади. Складываем это все сюда. Вот это наш труд.
Также у нас есть пару кусочков смолы, которые мы туда подкинем, чтобы оно лучше загорелось. Теперь нужно огниво. Ага. Оно у нас самое такое, что ни на есть стандартное. Дает искру. Вот, ну давайте попробуем. Давайте с этой стороны камеру поставим. Наведем ее. Долгий кропотливый процесс. Все-таки еще сыровато, конечно. О. Она пытается заняться, но... Попробуем сжать ее поплотнее. Неудобно то, что вот это, конечно, веревочка по длине, но, блин, зато... О! Уже близки к успеху. О! Начинает. Спирать неудобно, оно сбивает. Надо что-нибудь придумать. Так, как бы это упереть удобно. Ох ты. Вот оно. Вот оно, процесс пошел. Так, теперь подкидываем сюда смолу, оставшиеся куски бересты. Сейчас это все разгорится. Блин, слушай, Горит она просто шикарно. да, выделяет очень много тепла. Теперь принесли это все в костер. Убери, пожалуйста, так костер. Подкладываем это все дело. Так, мне вот так вот эту штуку. Так. Горячая. Давай. Утащи еще бересты. Сейчас. Вот мы разожгли костер в зимнем лесу. Сейчас оно все займется. Уже начнет смола внутри гореть. Мы еще подкидываем бересты. Уже можно, в принципе, сырое. Она все равно уже разгорится. Вот так-то, уважаемые зрители. Совместными усилиями мы смогли это сделать. Добыть огонь с помощью простого кремня
в сыром лесу. Главное не закидывать его особо сильно. Закидываем бересту, и можно мелкие хвойные палочки уже кидать. Ну что, в лесу можно разжечь костер не то что с одной спичкой. Сколько я чиркал? Минут 3, наверное. Не очень долго в этот раз. Да. Один раз мы разжигали на протяжении получаса вдвоем по очереди. Списали кремень практически наполовину. Давай мелкие палочки. Так, на камеру чуть подальше оставить, потому что у нас загорит. Вот на мелкие хвойные, теперь можно мелкие палочки класть, которые мы с елок нарывали. Они, конечно, сырые, но сейчас вы увидите, как они будут замечательно гореть. Когда костер разгорит. Главное не закидать костерок. Главное не переусердствовать. Иначе получится эффект ровно противоположный. Мы сейчас подаем дымовой сигнал, наверное, инопланетянам с Нибиру. Ну, они уже начали высыхать и заниматься. Хорошо. Значит, нашумят. И палочку сюда подкинем из середины дерева сухих, которые мы нарубили. В общем-то, если вы находитесь в экстремальной ситуации, у вас есть пила-топор, то лучше не брать валежник, если он сырой, а срубить пару деревьев, распустить их на палочке. Сердцевина у них будет все равно сухая, поэтому вы сможете отлично использовать их для костра. Итого у нас на костер ушло примерно около часа, учитывая, что мы разговаривали, ходили, все показывали. Но у нас было двое, то есть как бы один человек в таком лесу костер за час организует легко. Палочку мы положим рядом, пусть они сохнут, загораются. Ну, самое главное, когда вы разводите костер в лесу, конечно, позаботиться о пожарной безопасности. Сейчас здесь, благо, в лесу весьма сыро, поэтому ничего не загорится, но все равно как бы костер мы будем потом закидывать снегом и следим, чтобы ничего не загорелось. Процентов 90, наверное, лесных пожаров возникает из-за людей, а нам этого совершенно не надо, особенно когда лес сухой летом. Бывают такие моменты, и даже в нашей Ленинградской области бывает засухи. Я помню, как в начале этого лета мы как-то со знакомым ехали, он даже вызывал пожарников, когда трава горела. Кто-то шашлычок не очень удачно пожарил. Вокруг мангала все гореть начало. Поэтому будьте внимательны. А теперь мы начнем выкладывать колодец. На нем удобнее будет жарить излишки. Плюс выкладывание колодцем, то что костер дольше горит. Вот. Тепла он дает по сторонам меньше, зато в центре очень жарко. И на нем очень удобно готовить. Особенно на сковородке. Что, в общем-то, нам сейчас и требуется. Ну, еще положим пару палочек в центр. Догорал как шалашик. Вот. Это такой будет гибрид. Устраиваешь шалаша и Гибридный костер. ой, колодцы. В данной ситуации я считаю, что как раз. Так хватит, пока больше не закладывать. Еще разгорается. До скорой встречи.